Отец в Сибири долгой.
секрету ты мне сказала. Ой, ой, Риночка, ой, твой ротик, девочка. Мне колец.
perdis. Sirene. Крыша спит на чердаке, под соломой сладким сном, колыбельки спит дитя, без пеленок ноги шел. Оп, оп, выше, я сказал, солому стриши. Оп, оп, выше, я сказал, солому стриши. Ай! Колыбель на чердаке, паучок гнетет беду, радость он мою сосет, не оставив лишь нужду. Оп, оп, выше, я сказал, солому стриши. Оп, оп, выше, еска на солому скрыть. Ай! Петушок на чердаке, ярко-красный гребешок, ой, зима, займи для деда хлеба, чем слово кусок. Оп, оп, выше, еска за солом скрыть. Оп, оп, выше, еска на солом скрыть. Не для меня поля.
для меня осинки секали в тесном подвале во тьме сырой. Жил я когда-то измучен нуждой, и грустная песня неслась из подвала, о горе, о муке моей небывалой. Колхозная речка, струись веселее, друзья, передай мой поклон поскорее. Скажи, что в колхозе теперь мой дом, цветущее дерево стоит под окном. Теперь для меня поля расцветают, меня молоком и медом питают. Я счастлив. А ты расскажи моим братьям, колхозным полям буду песни слагать я. На лужайке возле леса, что за домчев, так всегда мы пасем с утра до ночи колхозные стада. И сижу я на пригорке, с дудочкой сижу с вами, не могу я наглядеться на красу страны моей. Вот и зелени деревья, и красивые стайны, на полях цветут колосья, прелести полны. Oh!
берегом нашей головой.